Добрый день! Сегодня хотим сделать обзор модели 3660 в облицовке из натурального камня тальк-хлорид и в металлической облицовке с системой автоматической системы управления климат-контролем автопилот от завода Хван, Дания. Данные модельки, как вы видите, имеют бокс под теплоаккумулирующие вставки, глянцевое стекло модерн, ручка, которая не нагревается за счет правильной подачи воздуха через нее и выход сверху, футировка вермикулит, поворотный колосник, бокс для сбора пепла, емкость под дрова, все печи идут изготовлены из нержавеющей 240 стали немецкой, стекло Robox, верхнее либо заднее подключение 150 мм, номинальная мощность 6 кВт, максимальная 9 кВт, минимальная 3 кВт. Расчет идет 1 кВт на 20 квадратных метров. Также есть аналогичная модель в облицовке из натурального камня в тальк-хлорите. Также поворотный колосник, глянцевая модерн дверь, бокс под теплоаккумулирующие вставки, бокс под дрова, емкость для сбора пепла, футировка вермикулит. Ручка, которая не нагревается. Также установлен в данной модели электронный Airbox. Он встроен внизу, то есть печь управляется с мобильного телефона, со смартфона.